Эфир Абхазского телевидения продолжается. Вы смотрите информационный выпуск Амши-Кушара. Здравствуйте. А сейчас коротко о главных темах. Признание заслуги и новые гуманитарные проекты. Состоялась торжественная церемония награждения членов Общественной палаты Абхазии. В Абхазии готовится к масштабному музыкальному фестивалю. На главной сцене выступят более 100 музыкантов из России и Абхазии. Творческий диалог двух республик, гастроли Северо-Осетинского театра Тхапсаева в Сухуми, яркая игра актеров покорила абхазскую публику. Истории моря, архитектуры и света. В Сухуми открылась выставка, где представлено более 30 акварельных морских пейзажей «Огни на воде». Делегация Абхазии во главе с министром иностранных дел Олегом Барциц прибыла в Сирию с рабочим визитом. Делегация Абхазии примет участие в 63-й Дамасской международной ярмарке. Проведет встречи с руководителями профильных ведомств Сирии, а также представителями абхазо-адыгской диаспоры. В ходе визита планируется обсудить вопросы развития двусторонних отношений и расширения сотрудничества между Республикой Абхазия и Сирийской Арабской Республикой в сферах, представляющих взаимный интерес. 3 детей погибли, 7 пострадали ночью в результате падения обломков беспилотника ВСУ на частный детский центр в Краснодаре. Еще 2 взрослых госпитализированы, сообщил губернатор Краснодарского края Вениамин Кондратьев. После падения обломков беспилотников произошли возгорания складских помещений. Повреждения получили многоэтажные жилые дома и одна строящаяся многоэтажка. В Краснодаре также под удар попал логистический центр компании «Озон». Сотрудников эвакуировали, пострадавших нет. Из-за угрозы атаки БПЛА эвакуировали сотрудников компании аналогичного центра в Адыгейске и Невинномысске. Кроме того, атаке подверглись логистические центры «Озон» в Тахтамутайском районе Адыгеи и Махачкалы, где несколько человек получили ранения. Первый секретарь Общественной палаты Абхазии Нателла Акаба, государственный общественный и политический деятель Сократ Джинджоли и общественный деятель Людмила Лолова стали почетными членами Общественной палаты. Статус почетного члена был учрежден в Общественной палате впервые. Решение о присвоении статуса было принято единогласно после внесения комиссии по этике и регламенту соответствующих изменений в нормативную базу. В рамках мероприятия также состоялась встреча с послом России в Абхазии Вячеславом Гладковым. Ирина Богателя расскажет детали. Первыми почетными членами Общественной палаты Абхазии стали выдающиеся государственные и общественные деятели Сократ Джинджоли, Людмила Лолова, а также первый секретарь Общественной палаты Нателла Акаба. Им вручили удостоверения и благодарственные письма. Наша главная задача была, она и остается, это достижение баланса интересов людей, общественных организаций, политических партий с властью. Вот это главное в государстве. И что-то удавалось, что-то не удавалось. Но накоплен уже какой-то определенный опыт, кстати, неплохой. Так сказать. Вот опираешься на этот опыт, на все то, что сделано, учитывая все ошибки прошлых лет, я думаю, что Общественная палата следующих созывов этого будет двигаться вперед. Коллеги и давние друзья делились теплыми воспоминаниями и отмечали их неоценимый вклад в развитие гражданского общества республики. Сократ Ратевич был, знаете, как для нас человек, который как ясновидец, который делал четкую аналитику и четкий прогноз всех политических событий, которые вот шли. Мы по каждому вопросу бежали к нему, он всегда, значит, нам давал мудрый совет. И в каком-то периоде, в начале, чтобы вы знали, на самом этапе в квартире он возглавлял Народный форум Абхазии. Именно возглавил это освободительное, значит, движение, где он именно своим опытом, мудростью, видением будущего направил всех, вот все направлял на такой
истинный правильный путь. Мы не случайно именно этих людей попросили стать и избрали членами Общественной палаты, потому что в соответствии с положением о почетном члене Общественной палаты разработаны критерии, в соответствии с которыми человек, гражданин Республики Абхазия, может стать почетным членом Общественной палаты. Одним из критериев это то, что это человек, который состоял, не действующий, а который состоял в Общественной палате не менее 4 раз. Созывов. Не менее 4 созывов, либо не менее 2 раз был секретарем Общественной палаты. Кроме того, он, безусловно, должен пользоваться безупречной репутацией, свидетельствовать свое активное участие в общественной и государственной жизни нашей страны. Продолжением повестки дня стала официальная встреча членов Общественной палаты с послом Российской Федерации в Абхазии Вячеславом Гладковым. Ключевая тема диалога – развитие социальных проектов и гуманитарного сотрудничества. В частности, речь шла о поддержке семей и детей с ментальными нарушениями и онкологическими заболеваниями. Сегодня возвращаются 2 человека, 2 руководителя общественных организаций Абхазии, приняли решение и на неделю съездили в Россию. Они посмотрели, как выстроено взаимодействие общественной организации, Министерства здравоохранения, Министерства социальной защиты, как организовано тьюторское сопровождение в школах, как формируется поддержка семей, когда от момента диагноза и момента взросления. Потому что одно дело, когда ребенок, а старше 18 лет уже по закону взрослый, и здесь возникает очень большая проблема для семей, потому что семьи по факту остаются одни с этой очень большой проблемой в зависимости от того или иного заболевания. Я надеюсь, что вот завтра мы с ними встречаемся, надеюсь, что вот эта поездка, она превратится в 2 больших проекта, которые станут образцом для других общественных организаций в качественной работе. Руководитель Центра исследований Большого Кавказа Максим Васьков рассказал о совместных проектах с Академией наук Абхазии, реализованных в Ростовской области. В частности, в Ростове-на-Дону прошел показ документального фильма о первом президенте республики Владиславе Ардзинбо. Кроме того, на базе этих партнерских связей в России открылось первое профильное собрание литературы имени Ардзинбо, которое уже насчитывает около 500 изданий по истории и культуре Абхазии. Уже на этот год мы запланировали проведение и с Министерством культуры Абхазии, и с нашей абхазской ростовской общины абхазское литературное чтение. Потому что бессмертную классику, кто такой Фазиль Искандер, безусловно, знают все в России, его изучают и замечательный автор, великий писатель, великий деятель культуры, но много замечательных абхазских авторов, которых в России вообще не знает никто. Вот возможность на русском языке прочитать абхазских авторов, представить их нашей интеллигенции, мы надеемся, что эти проекты, они будут только началом. Участники встречи подчеркнули, что союзничество России и Абхазии крепнет не только на государственном уровне, но и благодаря живому диалогу общественных институтов и деятелей науки и культуры. Ирина Богателия, Камила Джопо, Абхазское телевидение. 7 малоимущих семей в Галском районе получили гуманитарную помощь. Помощь оказало командование 7-й российской военной базы, дислоцированной в Абхазии совместно с администрацией Галского района. 18 августа семьям передали одежду и продукты питания. Жители района поблагодарили организаторов за поддержку. Гуманитарные акции будут продолжены и в дальнейшем. Народная артистка Абхазии и России, оперная дива Хибла Гирзмава награждена орденом за заслуги в культуре и искусстве. Соответствующий указ подписал президент России Владимир Путин. Артистка удостоена высокой награды за заслуги в области культуры и искусства, многолетнюю плодотворную деятельность. 6 августа в республике пройдет финальный концерт международного фестиваля о музыкогородах. В «Спутник Абхазия» прошла пресс-конференция, участники которой рассказали о гала-концерте, о том, как проходил конкурсный отбор, о работе жюри и 7 финалистах, которые выступят на сцене фестиваля. Подробности в репортаже Шазины Ханакуа.
Международный фестиваль «Музыка гордых» проходит уже в 3-й раз. Он начинался в Нижнем Новгороде. В первый год финальное событие собрало 30 тысяч зрителей. В прошлом году фестиваль расширился. Мероприятия прошли на 2 площадках – в Нижнем Новгороде и Москве. А финальный концерт посетили уже 200 тысяч человек. В этом году проект приобрел международный статус. Финальное мероприятие состоится 26 августа в Сухуми. Возможность 3 финалистам каждого из 7 направлений, 7 номинаций быть услышанным на радио «Гордость», а это у нас, если не ошибаюсь, 73, по-моему, города, 73 города нашей необъятной страны, от Владивостока до Калининграда, быть услышанными, признанными, выйти на большую, новую для себя, может быть, аудиторию для кого-то. И мы получили количество конкурсантов вдвое больше, чем в прошлом году, и втрое больше, втрое больше, чем позапрошлом. Общественное пространство «Мы вместе» откроется в Сухуми. Оно станет домом российско-абхазской дружбы, отметил на пресс-конференции замначальника управления президента России по общественным проектам Александр Журавский. На новой площадке будет располагаться крупный медиацентр, 2 аудио и 3 видеостудии. «Музыка гордых» и радиостанция, по словам Журавского, также станут сопродюсерами этого проекта. В день международного признания независимости Абхазии на одной сцене выступят звезды абхазской и российской эстрады, а также финалисты конкурса. В основной программе концерта выступления групп «Любэ», «Свинцовый туман», «Лепнина», артистов Айола, Султана Лагучева, Близкий, Вася Писаренко, Авто Канджаря, Виктории Лаби, Валерий Перцхеля, МК-545 и Государственного детского хореографического ансамбля «Абаза». Но отдельно я бы хотел заметить, что гостей фестиваля ожидает особый музыкальный подарок. Это специально записанные песни, совместные. Я думаю, это будет очень хорошо. Но мы это расскажем прямо со сцены. Всего на конкурс поступило 2048 заявок из 250 городов России, 58 заявок из Абхазии. Экспертный совет отобрал около 100 исполнителей, после чего жюри определило 3 лучших в каждой из 7 номинаций. Конкурс дает возможность российским и абхазским музыкантам попасть в ротацию федеральной радиостанции «Гордость», а также выступить вместе со знаменитыми артистами на главной сцене фестиваля. «Музыка гордых» – это культурный код, объединяющий народы через общие ценности, историческую память и любовь к родине. В этом году вообще настолько был масштабный конкурс и настолько сложный конкурсный отбор, что, несмотря на большое количество критериев, я некоторые из них упомяну, у нашего жюри во главе с народными артистами России, заслуженными деятелями культуры Николая Расторгуева, Игоря Матвиенко, Александра Шаганова, Вячеслава Подолики, были представители Абхазии в жюри, министр культуры Дауд Кове и многие другие. И настолько был сложный выбор, потому что уровень очень сильно вырос. На пресс-конференции журналистам рассказали и о подготовке города к масштабному музыкальному событию. Мы со своей стороны, со стороны администрации, как в принципе всегда, поддерживаем все проекты, которые реализуются на территории города Сухум. И тут совместно с организаторами, с силовыми структурами, с коммунальными службами мы подготовились к этому мероприятию. Как мы знаем, те участники, которые побеждают, те, которые выиграли различные номинации, они в дальнейшем будут участвовать в различных российских проектах, в том числе будут крутиться на радио гордых. На самом деле такой формат, он чем полезен? Тем, что имеет пролонгирующий эффект, и не только после того, как закончилось мероприятие, там, после него остается не только впечатление, но и надежда на то, что наши популярные артисты станут известны не только в рамках Абхазии, но и на территории России. Заслуженная артистка Абхазии Хибла Мукба отметила, что уже само участие в конкурсе является значимым событием и большой победой для каждого участника. Я очень рада за всех артистов, уже состоявшихся, за тех, кто делает первые шаги, что у них есть возможность участвовать в таком масштабном мероприятии. Это правда огромная поддержка. Я просто по своему опыту понимаю эту возможность, которая сегодня выпала для конкурсантов и для всех участников.
Организатор международного фестиваля «Музыка гордых» – фонд Николая Расторгуева. Поддержку проекту оказывает президентский фонд культурных инициатив. Шазина Ханагуа, Заур Ильев, Абхазское телевидение. В Абхазии начались гастроли Северо-Осетинского театра имени Тхапсаева. Первым зрителям представили спектакль «Газдановы». В рамках гастролей артисты покажут еще 2 спектакля. Постановки проходят на сцене Абхазского государственного драматического театра имени Самсона Чанба. Репортаж Шазины Ханагуа. Афиша 1976 года рассказывает больше, чем кажется на первый взгляд. Это не просто анонс спектаклей, а точка отсчета большой театральной истории. Тогда впервые осетинская труппа вышла на сцену Абхазского драмтеатра имени Самсона Чанба и положила начало традиции взаимных гастролей. Сегодня этой традиции уже 50 лет, полвека творческого диалога, в котором каждый спектакль – новая глава общей летописи 2 театров. Мы безумно рады и счастливы, что имеем возможность сегодня на сцене Абхазского театра очередной раз приветствовать осетинский выдающийся великий театр. Конечно же, были разные периоды, когда взаимообменные гастроли в какой-то период прекратились, да, но благодаря Гиви Валиеву его инициатива была, да, продолжить вот такую связь между нашими театрами. Я, естественно, поддержала эту идею. В постановке Северо-Осетинского театра «Газдановы» участвует народный артист Северной Осетии Эдуард Тегеев. Он приезжал в Сухум еще во время первых гастролей. Вот с левой стороны у меня, от меня афиша нашего театра. И спасибо вам большое, что вы сохранили эту драгоценность. Вот здесь перечень спектаклей. 4 спектаклях я участвовал. Я побывал, это было 10 июня 1976 года. 20 дней. Незабываемых 20 дней. Народный артист Северной Осетии Сахмат Айдаров отметил крепкие творческие связи, которые на протяжении многих лет объединяют национальные театры 2 республик. И все понимают, и осетины, и абхазы, как мы друг к другу относимся. И если бы во всем мире люди относились друг к другу, народы относились друг к другу, как абхазы и осетины, поверьте, во всем мире бы никогда не было войн. Никогда они бы друг друга понимали, жили бы как в раю. Для абхазских зрителей подготовили яркие эмоциональные постановки. Режиссер и художественный руководитель театра Гиви Валиев подчеркнул, что гастрольную программу постарались сделать максимально разнообразной, представив произведения национальной, российской и зарубежной драматургии. Мы взяли «Газдановы». Это спектакль, который объединяет все постсоветское пространство большой семьи Газдановых, которая в итоге стала на всю СССР известная история. Что касается «Демона», такая история, когда добро хочет, чтобы зло стало добром. Что касается Отелло, Шекспир, он везде Шекспир. Шекспир может поднять человека, поднять труппу или растоптать труппу, дать возможность остаться в истории или не остаться в истории. Гастроли открылись спектаклем «Газдановы». Легендарная труппа представила историю семьи, объединяющую все постсоветское пространство. Именно так постановку назвал художественный руководитель Осетинского театра. Зрители встретили драму эмоционально, со слезами на глазах. Всего в рамках гастролей артисты представят 3 спектакля. Стоит отметить, что Отелло и Демон впервые покинули родную сцену и отправились за пределы Осетии, чтобы покорить сердца зрителей яркой игрой актеров, глубиной образов и силой вечных историй. Шазина Ханагуа, Налла Сурия, Абхазское телевидение. Министерство просвещения приступило к раздаче учебников для абхазских школ республики. Книги выдаются в соответствии с ранее поданными заявками районных отделов образования. До начала учебного года в школьные библиотеки поступят более 20 тысяч учебников, которые были перевыпущены, а также изданы с некоторыми изменениями в соответствии с программой обучения.
Делегация из Сухума во главе с замглавы администрации столицы Константином Тарба поздравил Геленджик со 195-летием. А в рамках визита Тарба передал официальный поздравительный адрес от главы администрации столицы Тимура Агрба. Для гостей праздника подготовили насыщенную программу, включавшую знакомство с городской инфраструктурой. Особое внимание делегация из Абхазии уделила набережной Геленджика протяженностью почти 14 километров. Замглавы Сухума подчеркнул важность обмена практическим опытом в сфере ЖКХ и благоустройства курортных зон. Выставка «Огни на воде. Истории моря, архитектуры и света в акварели» открылась на арт-платформе ГУМа. Ее можно посетить до 27 августа включительно. «Огни на воде» – это серия акварельных работ о морской стихии, уютной архитектуре и кораблях. Аэлита Арутюнян побывала на открытии экспозиции. «Огни на воде» – это серия акварельных работ о морской стихии, уютной архитектуре и кораблях. Каждый мазок, каждый нанесенный слой тонко слились воедино, представляя собой готовую, завораживающую работу. Зрители остаются под глубоким впечатлением от увиденного. Мне очень нравится, что человек, не родившийся здесь, в Сухуме, пишет такие прекрасные, яркие, прозрачные работы акварелью, сохраняя при этом какие-то вещи важные для нас. Это объекты историко-культурного наследия. Ну и в целом тематика такая, она южная, морская, очень нам близка. Потрясающие эмоции, конечно, после посещения. Мы приехали с Челябинска, гуляли, зашли в ботанический сад, проходили мимо и зашли на вашу выставку. Очень все красиво. Картины посмотрели, очень все детализировано и очень красиво изображено. Нам очень все понравилось. Ольга Дружинина рассказывает, она приходила к морю и долгое время наблюдала за ним, за тем, как свет падает на воду, за движениями волн на закате. Это сильно вдохновило художницу. Я отталкиваюсь впечатлениями больше от импрессионизма, но я не могу сказать, что акварель — это импрессионизм, потому что здесь больше четких деталей и очень важно построение. Именно карандашный рисунок очень большую роль играет, чтобы правильно передать форму и, соответственно, направление движения, потому что акварель — капризный материал, и очень важно понимать, куда ты кладешь мазок и как он растечется, надо думать наперед. На выставке представлено более 30 работ, выполненных в акварельной смешанной технике. Самое запоминающееся в создании работ, как рассказала художница, это завершение картины, когда понимаешь, что получается своего рода вау-эффект или правильное распределение светлого. Ведь акварель – краска капризная. Если не получилось нанести необходимый мазок с первого раза, всю работу придется начинать заново. А тематика выставки и само название выбрано не случайно. Это был какой-то импульс, потому что мы жили до этого в другом месте, в Пятигорске, и я начала увлекаться водой. И так случилось, что мы переехали к морю. И мое увлечение именно водой и рисованию воды, оно усилилось 100-кратно, потому что здесь берег. И, соответственно, мне просто захотелось именно передать эту красоту воды, именно как свет играет на волнах. Это очень красиво. Выставку «Огни на воде. Истории моря, архитектуры и света в акварели» на арт-платформе ГУМа можно посетить до 27 августа включительно. Вход свободный. Аэлита Арутюнян, Рамо Камкия, Абхазское телевидение. Вечер русской и абхазской музыки «Звуки традиции» прошел в Москве. В малом зале культурного центра «Меридиан» абхазскую сторону представили Беслан Сымсым, Астамур Кварчи, Абзак Цвижба и Нал Муриев, российскую ансамбль Москонцерта «Волшебные струны» и его солистка Ольга Кузнецова. Музыкальный вечер стал возможностью не только познакомиться с особенностями каждой национальной традиции, но и увидеть точки их соприкосновения, отметили в Центре народной дипломатии. Организаторы вечера – Молодежный совет Департамента культуры Москвы, Союз творческой молодежи Абхазии и Центр народной дипломатии.
10 августа в поселке Агудзыра впервые пройдет День парка Смитского. Проект по возрождению дендропарка мецената Николая Смитского воплощается в жизнь группы инициативных людей. Реализация проекта стала возможной благодаря их победе в грантовом конкурсе «Созидатели Абхазии». Праздник планируют сделать ежегодным. Он призван дать старт превращению парка в новое общественное пространство и напомнить об историческом статусе Агудзыры как научного и культурного центра. Программа мероприятий начнется в 16:00 с детских творческих мастер-классов по лепке и рисованию. В 17 часов официальная часть – установка памятной таблички на бывшей даче писателя Константина Симонова. В 18 часов литературно-концертная программа с участием актеров Русдрама и театра имени Самсона Чанба. В Гагре открылся традиционный международный турнир по теннису «Кубок Победы», посвященный памяти героя Абхазии Салыбе Ардзинба. В соревнованиях принимают участие более 50 спортсменов из разных городов России и Абхазии. Подробности в материале Лауры Капш. Под звуки гимнов Абхазии и России и развивающиеся государственные флаги юные теннисисты вышли на корт. В их глазах читаются волнение и радость. Они готовы показать все, на что способны. Перед началом турнира спортсмены получили памятные подарки, которые взбодрили и вдохновили их на игру. А затем всех присутствующих окутал завораживающий абхазский танец, добавивший атмосферы праздника. Торжественно дан старт международному турниру по теннису, посвященному памяти героя Абхазии, первого президента Федерации тенниса Абхазии Салыбе Ардзинба. Перед началом игр участникам были адресованы теплые пожелания удачи и напутствующие слова. Турнир мы проводим совместно с политической партией Амсахара, партией Арва и Федерацией тенниса Абхазии. Нам очень приятно видеть вас, потому что география турнира расширяется. Мы его проводим каждый год, но в этом году он особенный, потому что турниру присвоили высшую категорию, третью. Вот мы рады всех вас видеть здесь, потому что Абхазия добрая страна. Мы вас всех любим и хотим, чтобы такие турниры проходили больше и больше. А каждому участнику я желаю, чтобы вы побеждали не только в Абхазии, и на мировых кортах. Эти корты с большой историей, она должна твориться, должна писаться, и вы те, которые должны это делать. Я всем вам желаю красивой и упорной игры, а нам зрелищ всем. В этом году у нас турнир проходит в прекрасном городе Гагра. И, как вы знаете, в этом году у нас турниру присвоена третья категория. Вот. Это, конечно, очень отрадно, но и в то же время очень ответственная миссия. Всем участникам хочу пожелать хорошей игры, удачи, высоких результатов. И самое главное, результаты, конечно, хорошо, но самое главное, чтобы вы получили удовольствие от игры. На российский теннисный турнир третьей категории «Кубок Победы» съехались более 50 талантливых спортсменов из разных городов России и Абхазии – Тюмени, Москвы, Сочи, Краснодара, Кирова, Белгорода, Саратова, Черкесска, Сухума, Гагры, Гудауты и Пицунды. Соревнования проходят по олимпийской системе в одиночном и парном разряде в двух возрастных категориях среди юношей и девушек до 15 и до 19 лет. Валерия Джинджоля представляет Сухум. Юная теннисистка хочет вернуться в столицу только с победой. Подготовку я проходила в Адлерской теннисной академии. Тренируемся по 8 часов в день. По СОФП со всеми, со спаррингами. Сегодня на какое место рассчитываешь? На первое. А вот, допустим, если не первое, ты расстроишься или... Нет, это опыт. Всегда
хорошо. Теннис для меня это жизнь. Без тенниса вообще не представляю своей жизни. Зрители увидят захватывающие матчи, напряженные полуфиналы и яркие финалы. Спортсмены будут играть на выбывание. И до финала дойдет самый сильный и упорный. Первый тур уже завершился. Впереди еще 4 насыщенных дня соревнований. Лаура Капш, Адам Ардженя, Абхазское телевидение. И в конце выпуска информация о погоде. По сообщению синоптиков, во вторник, 25 августа, в Абхазии ожидается облачная с прояснениями погода. Днем временами возможны кратковременные осадки локального характера, гроза. Температура воздуха ночью плюс 18-23, днем плюс 26-31. Температура морской воды плюс 26 градусов. На этом наш выпуск завершен. Всего вам доброго. До встречи в эфире.